Топку установили, подключили. Шибер стоит. Дымоход подключен. Все работает. Работает сейчас с открытым стеклом. Тянет все четко. Никаких запахов нет в помещении. Опускаем. Вот так с закрытым стеклом. Так что все четко. Дымоход работает. Можно с открытым стеклом. Все идеально. Сейчас переведем в тлеющий режим. И все. Опа. Для тлеющего режима нужно, чтобы были красные угли. В такой фазе, когда сырые дрова нельзя закрывать. Вот так красиво работает. И опять даем воздух. Нижняя каминная полка изготовлена, установлена из двух кусков песчаника. Ростов-на-Дону. Завершили сегодня очередной объект. Камин в частном доме загородном. Чугунная топка. Нет, топка стальная, гильотинного типа. Установлена. И все это облицовано натуральным камнем. На палетах привезен камень. Вот таким образом камин облицован. Здесь будет лежать бревно. Отопление конвективного типа получилось в доме. Вот решетка, через которую выходит горячий воздух, разогретый вокруг топки. А это возле пола решетка для забора холодного воздуха с пола. Таким образом, помимо красивого камина, заказчик получил отопительный прибор конвективного типа. С этой стороны тоже есть решетки. Камин может работать с закрытым стеклом. Вот управление подачи воздуха, видите? Вот
таким образом добавляем. И видно, как продувка идет. Также можно поднять и любоваться открытым огнем. Дымоход рассчитан таким образом, что тяга стабильная, ровная, ничего не выбивает. Все идет туда, куда должно идти. Всем добра. Звоните, пишите. Приедем, построим.